Эллоу. Эллоу. Ну ким, не писи, пожалуйста. Короче, очень Я, богонья дискотеки. <связи> Ты... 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 Спишите сейчас, или <связи> нет? Я пришла к тебе. Она очень нагружена. Мы при... приехали, сейчас мы на вокзале, короче, стоим, ждем автобус. Мы только зашли, нет, ну не только зашли, здесь очень просторный номер, вот, мне прям все нравится. Короче, мы приехали в Поволжске, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла, и сейчас уже идем на конкурс, идет снег. Мы сейчас ужинаем. Привет. Привет. Я хочу сказать, что очень вкусно. Еще такой тортик Замат. и и еще чай. Здравствуйте. Я вкусно? Да, очень. Рекомендую.

Итак, день второй Мы идем в показании. Очень да. долго нас промокли ноги. Да. Да. Кажется, мы из магазина все, все идут с пакетами. А это карпышев. Да, У нас была истерика. Я не хочу плакать, но слезы текут. Чего это? Деревня. Что это? Деревня. Спасибо. Это театр кукол. Слева. Обратите внимание, что речка Булак изменила свои берега. На западные стены и западные башни Казанского Кремля с правой стороны. А пока вот посмотрите направо, видите на...

Наверное какой-то квест. Ну, что ты меня снимаешь? Кот. Ура! Это ты маленькая... да. Тут весь город, а чего нет? Да. Короче всего я сфоткалась с котом, я теперь очень там рада. Мой личный фотограф Мария. Ой, голуби. Там тут голубей. Не они увидели голубей. А у нас малец. Короче, мы уже подъехали. Давай. Нет, мы уже приехали. Мы уже заходим. Мы двухэтажном, и мы на втором этаже, конечно же. Все для элиты.